Жил-был хуторянин. Дети его давным-давно взрослыми стали, а сыновья так и вовсе женаты были. Старший сын с невесткой ждут не дождутся, когда отец им хозяйство передаст. Но тот был еще крепок и здоров, и даже не помышлял от хозяйства отказываться. Правда, отец подумывал, придет смертный час, хозяйство и отойдет сыну. Вот как-то отправился старик к мудрецу узнать, долго ли ему еще жить осталось. Поглядел мудрец на старика и говорит: «Как чихнешь 3 раза, тут тебе и конец». Опечалился старик, пошел домой, а про себя решил во что бы то ни стало чихать и стерегаться. Только в ворота вошел, носу засвербило. Чихнул раз. Вот незадача, всего-то 2 разочка и осталось, закручинился старик. На другой день поехал на мельницу, и там пыль ему в нос набилась. Чихнул старик. «Ну что ты скажешь? Один единственный разочек, да и остался!» Вздохнул бедняга. И скорее вон с мельницы, от беды подальше. Смолол мельник стариковое зерно. Зовет его муку принять. Пошел старик, взвалил мешок на спину, во двор направился. Мучная пыль снова старику в нос набилась. Стал он в дверь выходить, и тут на него опять чих напал. В 3-й-то раз. «Сила небесная! Вот я и помер!» — охнул старик. Опустил мешок на земь, а сам рядышком растянулся. Мельниковы свиньи приметили брошенный мешок с мукой. Тотчас дружбу с мешком они завели. А старик, глядячи на это, вздыхает: «Ах вы, окаянные! Да будь я жив, уж я бы вам задал. Только помер я. Ничего с вами не могу поделать». Тем временем мельник во двор вышел. Мужик плашмя лежит, свиньи мешок треплют. Мельник удивился, спрашивает: «Старик, ты чего затеял?» Старик отвечает: «Что затеял? Да помер я, ничего не затеял. Будь я жив, отогнал бы свиней, а мертвый, что я могу? Уж ты, мил человек, прогнал бы свиней прочь». Мельник ушам своим не верит. «Вот как? Помер ты, значит? Жаль, жаль». Взял мельник плеть, разогнал свиней, да и старика разок-другой плетью вытянул. Что тут было? Старик как вскочит и говорит мельнику: «Дай бог тебе здоровья, что воскресил меня, не то бы я так и помер навечно». Взвалил старик мешок на телегу, домой поехал, а про смерть больше и слышать не желает.